Латышская сказка «Волшебная птица». Жили-были барин и барыня. Себя считали умными, умнее всех, еще бы. Они и в еде, и в питье разбирались, и в хозяйстве толк понимали. У них батраки бегом бегали, всю работу делать поспевали. Барин с барыней с них строго спрашивали и, не уставая, говорили: «Мы, мол, знатоки во всем, что не только городской, но и деревенской жизни касается». «Почему я барин?» – рассуждал барин, глядя на мужика-батрака. «Потому что у меня душа тонкая, все знает, все понимает, не то что у тебя. Ты исполнять мои приказания способен и больше ничего». «Ну это как сказать», – говорит батрак. «Может, ваша милость, оно и так, а может и эдак». «Куда там?» – усмехнулся барин. «Вот мы с барыней не только вами распоряжаемся, но даже птиц заморских и те пению обучать способны». А надо сказать, что были барин с барыней до птиц особенно охочи. Заслышав, как поет какая-нибудь птаха, готовы были с утра до вечера сидеть и ее слушать. Батрак-то об этом знал. Вот он усмехнулся и говорит: «Что ж, барин, не гляди, что я простой мужик, и я птицу петь научить могу, да не только ту, которая у вашей милости в клетке запертая сидит, томится, но и ту, которая на воле летает, резвится». Барин смехом заливается: «Ну и бахвал, хвостун!» «Коли на то пошло, поспорим», — говорит батрак. «Не глядите, что сейчас зима на дворе, сами услышите, убедитесь, как моя птица запоет». «Ну что ж, согласен», — сказал барин. «Если твою птицу я хоть один миг послушаю, золотой получишь и свободный день, гуляй в волю. Ну а если твоя птица не споет, прокаркает, прикажу тебя при всем честном народе перед барским домом прутьями высечь». «Согласен», — сказал батрак, — «поспорим». А барин радуется: еще бы, птицы певчие все на юг поулетали. Батрак не отступает, на своем стоит: «Согласен я, ваша милость, только уж вы извольте завтра поутру с солнышком проснуться и своим барским слухом прислушаться, тогда и услышите, как моя птица не хуже ваших заморских поет». «Ладно», поспорили они так, и отпустил барин батрака. Пускай его идет птицу пению обучать, а сам предвкушает: завтра мужику сеченым быть. Поутру раным-рано солнышко взошло, барин в постельке своей повернулся, голову приподнял, прислушался. Что такое? Слышит, птица поет. Да так хорошо, так сладко, барин ушам своим не поверил, замер, да и заслушался. А потом вскочил, как был в одной рубахе ночной, и давай барыню будить, трястить. «Вставай, вставай!» — кричит. «Уж такая за окном птица поет, никогда такое слышать не приходилось. Вставай, барыня, скорей, не то улетит птица, и не услышишь, и не увидишь такую». А за окном птица все поет, не унимается. Жик-жак, жик-жак, да так звонко, тонко, как бубенец заливается. Где тут одеваться? Накинули барин с барыней прямо на ночные рубахи шубы и побежали. На крыльцо выскочили и услышали, и увидели. В саду близ дома у поленницы за ночь притащили ее сюда мужики-батраки, дрова пилили. Кругом снег белый, солнышко золотой свет разлило, а воздух чистый-чистый, а руки у мужиков сильные-сильные. Вот в них-то пила и распевала: «Жик-жак, жик-жак». Ну чем не птица? Барин с барыней на крыльце так и замерли, как завороженные. До того они удивились, поразились. А батрак раскраснелся, шапку сбросил, пила у него в руках сама идет, сама плывет, звенит, поет. «Завтра, ваша милость, с вас золотой день выходной, праздничный, свободный». А пила звенит, пила поет: «Жик-жак, жик-жак».